немножко Тбилиси. Ветер. Для июля месяца ветер и приятная погода — это большая редкость здесь. Красивый монастырь, да, возвышается. Город монастырей. Такая необычно контрастная ясная погода. Даже не знаю, передаст ли это телефон. Должен передать. А там солнце. Класс. Такой свежий ветер. Такой приятный. А такие автобусы зеленые гоняют здесь постоянно. Вот вам Тбилиси. Еще один ракурс, еще один вид.